Добрый день, друзья! Вот, наконец-то получили доступ от клиента и разрешение снять полностью нашу работу. Квартира-двушка полностью была произведена нашими специалистами. Коллекторная для отопления, электрощитовой бокс. Это у нас мини-комната для одежды. Вот наш санузел. Плитка керамогранит. Инсталляция Гроевская. Чаша тоже ее. Теплые полы. Водяной полотенцесушитель работает. Вот у нас коллекторный узел. Паркетная доска массив. Орех. Мы специально ждали, чтобы уже все было установлено, чтобы был вид у комнат. Это не полиуретан, это все гипс, для вашего понимания. Радиаторы монолит рефар. Делаю ракурсную. Это наша спальня. Это квартира для одного человека. Кондиционер. Керамогранит. Далее я вам все опишу, какие фирмы что. Также была обшита входная дверь. Вот гардеробная большая со встроенным шкафом. Ну, конечно же, видите, здесь остатки от ремонта специально оставили. Вот гостиная с переходом на кухню. Кухня. Огромное спасибо собственнику Алексею за то, что разрешил, дал допуск показать нашу работу. Недели 3 ждали, чтобы он нам разрешил, потому что ждали мебель. Вот все подсветки, люстры. Все было сделано нашими руками.